Добрый день, уважаемые соотечественники, уважаемые друзья. Позвольте сегодня высказать свое мнение по поводу ситуации в Украине и вариантов выхода из этой кризисной ситуации. Позвольте сегодня сказать несколько слов о моем личном видении того, что происходит. Наверное, в жизни каждого человека и в жизни страны нет ничего более страшнее, чем угроза войны. Угроза войны, которая может прийти в каждый дом, которая может прийти в страну. Я хочу сказать одно сохраняйте спокойствие. Не поддавайтесь ни на какую панику, не поддавайтесь на провокации тех людей, которые рассказывают и кричат, и визжат о том, что срочно надо что-то там делать, при том, что они сами до конца не понимают, что нужно делать. Большинство кричащих и визжащих людей, они даже не служили в армии. Я вам хочу сказать, как человек, служивший в армии и знающий не понаслышке, что такое горячие точки, скажу вам, что самое главное, как в боевых условиях, так и в боевом духе, это спокойствие и уверенность. Будьте спокойны, будьте уверены, сохраняйте это спокойствие в людях, которые вас окружают, в ваших семьях, выполняйте свои повседневные задачи, выполняйте то, чем вы занимаетесь качественно и спокойно. Я могу сказать следующее, что городским властям нашим необходимо спокойно выполнять те задачи, которые перед ними стоят каждый день в городе. Также иметь связь с центральной властью, выполнять все решения центральной власти по мобилизации, по сохранению значит, и поднятию боевого духа. Могу сказать спокойно следующее вам, что наша армия находится в нормальном состоянии. Не слушайте истериков, не слушайте провокаторов, которые кричат, что у нас нет армии. Не слушайте негодяев, которые кричат о том, что у нас там уже все прям разбазарено, и не на чем ездить, и нету тех. Это вранье. Действительно, армия наша находится в непростой ситуации, но армия есть. И армия, в первую очередь, это люди: те люди, которые служат в этой армии, те люди, которые дали присягу, те люди и офицеры, и солдаты, те, которые настоящие мужчины, поверьте мне. Вот. И я хочу сказать вам, что помимо того, что у нас есть армия, которая будет нас защищать у нас есть огромное количество мужчин, которые в нашей стране, которые будут защищать свободу и независимость своей страны, своей семьи. И это ни для кого не секрет, что мобилизация моментально приведет под ружье, если необходимо будет, огромное количество людей, миллионы людей. Я в этом абсолютно уверен. Весь мир уже дает оценки действиям России. Весь мир дает оценки Путину. Поверьте мне, что он уже очень непростой ситуации находится, ему необходимо предпринимать какие-то решения. И очень важно и молодцы, я считаю, что наши солдаты и наши офицеры, которые сохраняют спокойствие, не позволяют спровоцировать себя на вооруженный конфликт. Это то, что никак не рассчитывал, видимо, агрессор, что у нас люди сохранят такую выдержку и спокойствие. Я хочу напомнить вам, что выдержка, как говорят древние стратегии, это обратная сторона стремительности. И благодаря этой выдержке мы сможем победить наших, нашего врага. Все просто. Самое главное достижение революции это рождение гражданского общества. Это самое главное и самое ценное в революции, потому что люди увидели и осознали, что они способны изменить ситуацию в стране, они способны влиять на принятие решения. Мало того, они способны того политика, который или власть имущего, того человека, который на самом деле просто обнаглел, просто сбросить и показать ему свое отношение. К сожалению, всегда, вы помните, что революцию задеивают гении, придумывают гении, осуществляют фанатики, а плодами пользуются негодяи. Очень не хочется, чтобы плодами революции пользовались негодяи. В нашем городе есть люди, которые позволяют себе кричать, визжать и непонятно, как себя вести, Бить, бить себя пяткой в грудь и кричать, что они были на Майдане. Большинство из них вообще даже не подходили к Майдану. У нас 4 декабря стояла палатка Белой Церкви, которую я организовал вместе с жителем нашей Белой Церкви, с Гаганом, значит, там, с другими людьми, с чернобыльцами и афганцами, которая стояла палатка 4 декабря. Первый раз она пострадала во время штурма, когда шли, э, Беркут шел со стороны Европейской площади, ее полностью затоптали, и потом грузовиками ее вытащили. Второй раз она пострадала во время второго штурма, когда она сгорела. Никто из этих людей почему-то в этой палатке у нас не был, на которой висел флаг Украины и флаг Белой Церкви. Никто. Но сейчас они позволяют себе в этом кричать. Ну, бог им судья. И оценку даст им потом со временем, даст общество и наш город. Я хочу сказать о другом. Не позволяйте сейчас в городе людям, которые заинтересованы исключительно в том, чтобы прийти к власти, стравливать вас друг с другом. Не слушайте их, не позволяйте им, не знаю, выведет вас на митинги и делать противоправные действия, которые никому сейчас не нужны. Вы посмотрите интернет, что происходит. В интернете бьют этих каких-то чиновников непонятных, бьют их, матюкают. Неужели мы, мы для этого стояли на Майдане? Неужели для этого погибали ребята, чтобы происходило ну, фактически какие-то бандитские какие действия? Я считаю, что это неправильно. Мое мнение, что совершенно по-другому должно происходить сейчас все. Необходимо сохранять спокойствие. И люди должны давать оценку на выборах, на сессиях, не знаю, и законным образом давать оценку действия своих чиновников. Если у них не устраивает, гнать его, но гнать его законным способом. Я на самом деле сразу же один из тех, кто голосовал за ставку Азарова. И после этого на меня было открыто уголовное дело, и после этого там, мне звонили, и рассказывали, и угрожали. Ну, это опять же, я не стараюсь говорить, не говорил никому об этом, потому что это мои проблемы. Я считал, что если я я буду, не буду этого делать и поддаваться какому-то давлению, то грош мне цена. Также я скажу вам, что стоять на ВИЧе или м, стоять на митингах, наверное, кому-то и это нужно. да. Я считаю, что моя задача была находиться в Верховной Раде принимать и вместе с мажоритарщиками стараться э, поменять ту ситуацию, которая была в стране. И я вам скажу, у нас это получилось, потому что 19 числа именно мажоритарщики э, собрали Верховную Раду. Если кто-то его не знает, посмотрите внимательно интернет, посмотрите внимательно стенограммы Верховной Рады, посмотрите внимательно, дайте этому оценку, это не мои слова. Просто очень многие старательно замалчивают эти вещи и не хотят говорить об этом. Именно мажоритарщики ломали дверь Верховной Рады, именно мажоритарщики пробивали через Беркут, именно мажоритарщики с улицы Арсенальной провели прессу, которую не хотели пропускать зал. Потому что в 9 часов Рыбак объявил о, за о закрытии заседания Верховной Рады и все, и все побежали непонятно куда. Эвакуировали кабинет министров и рассказывали о том, что сейчас Майдан пойдет. Именно в это время устроили расстрел людей на институтской, надеясь таким образом спровоцировать Майдан, чтобы Майдан пошел на штурм кабинета министров и на штурм Верховной э Рады. Я уверен, что когда-нибудь, э да, может, даже в ближайшее время, лю люди дадут оценку тем действиям, которые делал я и делали мои коллеги-мажоритарщики 19 числа. мы и созвонили, начали созваниваться с депутатами-мажоритарщиками, понимая прекрасно, насколько важно, насколько важно, чтобы сессия заработала в этот день. Потому что это была ключевая точка, ключевой момент, когда э могли именно войска пойти уже на Майдан. Почему был расстрел людей на институтской? Да это же предельно понятно. Расстреляли людей на институтской. После этого отвели, отвели милицию срочным образом. Они грузились с такой скоростью. Я смотрел и видел это. Я находился возле Верховной Рады и видел, как они бежали в машины, прыгали в машины, со скрипом колес уезжали от Верховной Рады, оставляя практически пустую, пустую пустую площадку, на которой просто могли пройти люди. Да потому что они хотели спровоцировать, чтобы люди с Майдана поднялись наверх. Захватили Верховную раду. Это была бы формальная причина вести войска. Это правда. Была бы формальная причина ввести войска, вести военное положение и уже окончательно зачистить Майдан, чтобы показать всему миру, вот какой, какие у нас плохие люди. Они захватили уже Верховную раду, нарушили все, все, все что только можно договоренности и прочее, прочее. Это был план. План не получился следующим образом, потому что депутаты-мажоритарщики, которые пришли и увидели, что никто не захватывает Магадан, что все это ложь, несмотря на то, что они пытались это все всем показать, начали обзвание всех других коллег-мажоритарщиков, чтобы пришли в здание Верховной Рады, и чтобы из здания Верховной Рады дали оценку тем событиям, которые происходят. Потому что мы, не, мы считали, что в тот день недопустимо, чтобы не открылась Верховная Рада. Мне хочется сказать еще одну вещь. Я был, остаюсь в партии Батьковщина, членом партии Батьковщина. Я, как обещал на выборах своим выборцам, я не вошел ни в одну фракцию и был мажоритарным депутатом. И сейчас сохраняю мажоритар... Я являюсь мажоритарным депутатом. Я вошел в коалицию едности, европейскую коалицию, но вошел как мажоритарный депутат, не входя ни в одну из групп. Потому что я дал такое обещание своим выборцам. Кто бы ни пытался меня прилепить к партии регионов, как бы ни старались меня там обмазать, прилепить, это все вранье. Потому что существуют неоспоримые факты, которые очень легко поднять. Я был и остаюсь в партии Батькивщина. Насчет гражданской самообороны, насчет отряда самообороны, которые в городах самоорганизовались и занимаются охраной правопорядка, это очень хорошо. Я считаю, что это правильно, и это тот путь, который прошли все страны, европейские, американские, прошли, так скажем, взрослые демократии. Потому что муниципальная милиция строилась точно так же с муниципальных лидеров, с людей, которые самоорганизовались и которые стали охранять правопорядок в городах. И это правильно. У нас происходит рождение гражданского общества, и через отряды самообороны происходит рождение муниципальной милиции. Это очень хорошо. Я единственное, что хочу сказать о том, что людям, которые организовались и которые защищают свой город, и которые защищают правопорядок в своем городе, быть ответственными и не позволять, чтобы их стравливать друг с другом, чтобы не позволять, что там две-три отряда самообороны, которые начинаются э, вести себя таким образом, чуть, чуть ли не конкурируют в городе. Это неправильно. На самом деле, у всех у нас задача одна: сохранить город, сохранить мир в городе, сохранить правопорядок. И я хочу сказать спасибо от лица, как меня, как народного депутата, от лица жителей нашего города, людям, которые несут на себе ответственность за безопасность в городе Церковь, несут на себе ответственность за безопасность в Украине. Это явление, которое, я думаю, что еще со временем уйдет в учебник, это явление рождения народной милиции. Также радует то, что огромную активность стала проявлять молодежь. Молодежь, которая раньше сидела в интернете, молодежь, которая была абсолютно аполитична, и которой это все было неинтересно, она стала очень активна, и она принимала самое активное участие в революции, она принимала самое активное участие и в боевых действиях, и, к сожалению, даже эта небесная сотня показывает, сколько молодых, очень молодых ребят погибли и сплотили жизнью за рождение гражданского общества, за то, что э, есть возможность людей, которые сейчас живут и которые будут строить общество, начать все, может быть, не с нуля, но начать все сначала и есть возможность построить настоящее общество. Общество э, справедливости, общество, в котором есть ответственность, общество, в котором есть общие цели, которые приведут к благу не отдельных людей, а к благу приведут э, всю страну. Я с большим уважением отношусь к Майданам, я с большим уважением отношусь к людям, которые силой Майдана, силой своего единения смогли добиться результата. В заключение я бы хотел бы сказать, сохраняйте спокойствие и уверенность. Может быть я повторяюсь, но это самое важное. Самое важное в тех событиях, в которых мы живем. Это позволит вам ясно и четко видеть развитие событий, ясно и четко принимать решения. Не позволяйте никому пугать вас, не позволяйте никому вас обманывать или стравливать вас. Я считаю, что и исполнительной власти, и все ветвям власти в нашем государстве необходимо четко и ясно дать людям понять, что мы готовы к вызовам, мы готовы к отражению любой агрессии. Наша армия готова, наш народ готов, и каждый из нас готов. Я считаю, что наша сила в единении, мы это показали.